Итак, всем привет, дорогие зрители моего Анала Симова и Кам, канал называется The И сегодня у меня в гостях Дима онлайн, Вайбер. Все как всегда, было с Ярыной, Теперь с Димой. Привет, Привет. Вот так вот. И сегодня у нас будет мини-челлендж. Потому что я буду Димой показывать разные игрушки, а он, ну не буду показывать, а я им буду рассказывать про них, а он их должен будет угадать. <coughs> да, и вот у нас Дима, он не отключает камеру, а я отключаю камеру чтобы меня не было видно а когда я им буду показывать что именно это та та игра то я буду его включать да все правильно дима здесь дима а что здесь хороший дима хороший дима так ладно начнем Um, например, начнем с самого, самого, я думаю, что легкого. Вот. Это, ой, вот у меня был человечек. Человек. И да, рассказываю я Диме. Это человечек из Майнкрафта. Я знаю, ты должен угадать. Кто это? Да. Я его зовут. Алё. Сажу опять на камеру. И... Вот, умничка сейчас. Я тебе покажу его. Ну давай, Амера. Тадам, дам стик, мама. Стик, стик, стик. Показываем дальше. Ты будь тут. Ты обязательно должен быть тут. Так, дальше по Наверное, вот это вот. Эм, это The Марио, Очень большая пас, А. Он идет после Марио. Я его зовут. Как его зовут? Марио? Ну, не, а ну Марио и кто еще там есть? Ну да, ты угадал, потому что он не повонял вот это вот. Ну-ка его зовут. Сейчас я его тебе покажу. Сейчас, давай. Вот. Вот. Хорошо, дальше. Дальше, дальше. Итак, ребят, дальше будет вот это вот. Дима. Это э, из покемонов. Скажи хотя бы, какие у него вот, цвета. Вот умница. Смотри. Сейчас. Тян. Дальше, дальше, дальше. Вот. Все. Хорошо. Наверное, я... Так, да, это было три. Это, это, оно, оно, можно сказать, когда спит, висит потолку ногами. Что? <сх�> она на потолку висит Водочка. ногами, а она э, головой вниз. <сх� а, <сх� <каша> <сх�> вот умничка, а по-русски это... Летучая мышка. Летучая мышка. И последняя на эту часть. Э, вот это вот. Э, оно розовое. Оно хавкает. Собака. Вот хороший, хороший, харюси. Вот, посмотри, вот собака, собака. Итак, ребят, я благодарю Диму за то, что он был в нашем видео. Всё. Подписывайтесь на его канал Дима Бандарюк. Кому обязательно на него подписывайтесь, ставьте ему пальчик вверх. Также не забывайте про меня, ставьте мне пальчик вверх, подписывайтесь на мой канал обязательно. Оставляйте свои комменты мне и Диме и всем пока-пока. Давай. Слушайте, это мои да.